Так а вы что, подписчики? Что-то хотел базарить и забыл. Здорово, на связи Бородатое кино. Сегодня будем... Сейчас я, блядь, дергаюсь, как ебаклак. Короче... Сейчас поправлю. Рубрика Арка-Баклаки. Кто не понял, это игра слов между... Арка-Баклаки, аркабалисты. В общем, сегодня нам любезно мы... Цыгане в теме, при любой системе. Короче, сегодня мы будем делать огненные стрелы. Стой, так давай, подожди. Оло, подспичечники, будем это все базарить? Привет, подспичечники, на связи Бородатое кино. Этот выпуск нам помогла организовать компания Gera Company. Чуваки делают офигительные луки, офигительные стрелы. Вот у нас есть всякие расходные материалы, из которых мы будем крафтить огненные стрелы. Вот так это все выглядит. Еще чувак, еще Гера любезно нам предоставил обалденные два лука. Один называется Prime, другой называется Fox. Один охотничий, другой, да, рекурсивный в монгольском стиле. Так может достанешь их, блядь, покажешь? Вот такой вот праймик. Это ты заматывал его, да? Ты дебил или что? Я же тебе показывал. Такой вот лук Prime. Собственно, эти луки у нас попадут под небольшой краш-тест. Да нахуй ты их опять натягиваешь? Кому это надо, Юра? Вот такой четкий лук. Ну, бомба. Короче, мы купили всякого дерьма. Это у нас гелевый распаливач, керосин, гелевый распаливатель и распаливатель огня из деревянных волокон для гриля, каминов и богаття. Сейчас будем, короче, из этого всего лепить Горбатова. Да? Ну да. Ну так давай, Юр. Туго пальцы себе не отрежь. Слышишь, так а мы, может, посмотрим то, что Гера советовал. Да ладно, мы что, аутисты или что, сами не придумаем? Гера, извини, мы не будем смотреть, что ты советовал. Нормально делай, нормально будет. True story. О, моя оборона. Траурный зайчик незрячего глаза. Тупо так, да? Вот? Ну это какая-то дичь. Говно, да? Ну. Как-то по-другому разрезать? Да я ебу. Тут именно лепишь такую какую-то херню. А сверху тряпки. Ава. Да. Что ты за хуйню сгородил, Юра? Ну что это такое? Непрофессионализм. Где эстетика? Это ж аэродинамика. Ну, брат, ну отрежь как-то, дай, что-то сделай, я не знаю. Когда вы начинаете какой-то движ, обязательно проверьте, чтобы да, у вашего напарника были на месте руки. Надо искать картон. Картонка. Пойдет, да? Плохо закреплена. Ну, закрепи лучше. Затяни крепенько. И откусай. Есть три прототипа разных конструкций. На самое примитивное, второй прототип и третий прототип. Вот так. Все трюки выполнены профессионалами. Ни в коем случае не повторяйте это дома. Надо как-то обезопасить луки теперь. Будем придумывать, как их обезопасить. Что будем делать? Не знаю. Ну похуй, ладно, да не так будем стрелять. А будем так стрелять, да? Да. Все, про луки вырезаем. Теперь надо сделать пафосный момент, да? Едем стрелять. Холодно, пиздец. Давай, Юра, быстрее натягивай тетиву. Класс, все четко. Ветер, холодно, вилы. Наливай сюда керосин, Тарик. Оп. Мы протестили, технология рабочая. На улице ветрюган нереальный. И при этом, при всем, стрелы не тухнут. Поэтому наш тестовый выезд, я считаю, вполне удался. Так а что с ногами делать? Юр, что делать с ногами? Итак, сегодня день следующий. Успешные испытания... Нахуя? Успешные ночные испытания помогли нам определить, кто опытный образец, вот такой вот самый лучший. Мы накрафтили 10 стрел, и сегодня будет челлендж. Мы приехали в поле и хотим сделать контролируемый эксперимент, да? Да. Мы берем одну стрелу, поджигаем ее и стреляем в траву. Мы переживаем, что поле сухое, может загореться. Хотим проверить, так это или нет. Если да, то будем быстренько тушить.
Так, что, значит, у нас оказание следующее. Кто первый подпаливает костер, тот побеждает. Кто проигрывает, тот делает себе эпиляцию или депиляцию. Правой ноги. Ну что, кто первый? Уверен, что ты готов? Да, давай. Я сделал 3 пристрелочных. Юра что-то мнет сисю, как обычно. Давай решим, кто первый. Давай. 1, 2, 3, 3. Дерьмо вонючее. Я никогда не проигрываю в камень, ножницы, бумага. Никогда. Все, Юра, ты свой выстрел первый сделал. Пожалуйста, ассистируйте. Это будет мой единственный выстрел. Которого ты подожжешь в поле, да? Немного мочи. Так не хочу ноги брить. А лук можно? Тебе надо лук, да? Да, чтобы стрелять, мне нужен лук. На самом деле, я только первый выстрел Юре подарил специально. Сейчас со второго я подпалю. Юра будет брить ноги. Я брить ноги, эпилировать ноги не собираюсь. Юра, подпал. Пустоши свой разум. Стань бесформенным, как вода. Как керосин. А это было близко. О, потухло. Можно мне Махмуда, пожалуйста? Махмуд, отжигай. So close. Зараза. Он утухнет. Там такой ветер был, когда мы тестировали. Ничего не тухло. Фиаско. Юра, не стреляй! Ты не хочешь гореть? Давай! Можешь поднять, пожалуйста, нет? Нет. Это тот выстрел, после которого Юра будет делать эпиляцию. Запомните этот твит. Хорош! Сука. Это был момент почти подпала. Кое-что да подгорело, наверное, да? Да, подгорела попка. Есть все шансы, что я буду делать эпиляцию. Или депиляцию. Если вы знаете, как правильно, напишите в комментарии, депиляция или эпиляция. Чит. Ты готов? Да. Готов? Ноги навострил? Ох, ёп! Пошел ты в задницу. Огнетушитель надо? Safety first. Хорош. Пидорасня. Перц перегорел, да? Ты чувствуешь? Запах керосина. Обеду чувствуешь? Люблю запах керосина по утрам. Ой, блядь, началось. А вот этот выстрел уж точно принесет мне успех. Фа 100. Что-то сложно. Очень сложно, до свидания. О, здравствуйте. Здрасте. Здравствуйте. Ребята, вы что, лучники? Не, рыбаки. Мы черные копатели. Копаем черную рыбу в проруби. Гера Имьюа бездна предоставил нам эти великолепные луки, эти великолепные стрелы, эти великолепные краги, эти великолепные перчатки лучников. Гера. Юртон, камертон. Да. Я походу мех припалил. Ого, Гера! Эх, припалил. Чамбники бою, да? Ох, это было близко. Стой, стой. Хорош! Сука! Сколько у нас их осталось вообще? 4. Юра забздел конкретно. Да легко вообще. Он говорит, кто будет делать депиляцию, если никто не подпалит. Я говорю, он, потому что я в костер попал. А где стрела моя? Ну все, хуй с ней. А мне ты самое говно оставил, да? Ну вот. Ты видел? Да. Шкура. Юрия. Ты видел? Видел? Я видел вот это. Вот, я попал в костер, все. Теперь, если не загорится костер, Юра, ты по-любому ноги бреешь. Да. Все, больше стрел нет. Тяжело, да? А, вот так, да, тупо?
То есть могло все быть, да? Да. Ну и что мы решаем? Что я брею ноги. Хотел попробовать просто. Надо подвести итог, да, Юр? Угу. Итог следующий. В боевых испытаниях костер не поджег никто. Но в связи с тем, что я попадал больше в районе костра, даже пару раз попал в костер, то правую ногу буду брить я. Депилировать. Или эпилировать. Подписывайтесь на канал Бородатое кино, ставьте лайки, нажимайте на колокольчики, пишите комментарии, ставьте дизлайки, все подряд. Покупайте луки компании Gera Company, подписывайтесь на канал Gera Company. Ссылки на все луки и стрелы, использованные в этом видео, будут в описании. До новых встреч. Саня! Саня! Верни сотку, Саня! Саня!